Саундтрек «Де Ришелье, Одесса». Встречайте. Друзья, честно говоря, я не знал, что до такого прям дойдет, что моя команда окажется здесь. Думал, они раньше слетят. Ты все уже делал для этого. Вот они приходят ко мне и говорят, нам нужен саундтрек к фильму. Ну что, я им включил этот «Титаник» в обратной перемотке. Говорю, вот, пишите. Написали. Итак, саундтрек к фильму «Титаник» в обратной перемотке. Джек вылазил из водички к своей синенькой подружке. Вместе на фанеру жаль не забрались. Клей-момент был влагостойким, и корабль починился. Вечеринка была супер, хоть застрелись. Оле, оле! Все купались в море. Оле, оле! Капитан ворует рыб. Оле, оле! Все ребята в сборе. Оле, оле! Но кому-то хватит пить, сделал с топора наручник. Очень странное решение. В это время судно айсберг починил. Паренек кричит полумбра и уходит делать кофе. Кавалер на тусу даму подвозил. Оле, оле! Конкурсы на море. Оле, оле! Просто постоим крестом. Оле, оле! Мы не знаем горя. Оле, не касайся меня ртом. Чики-барум прошел успешно, даже следа не осталось. Роза быстро одевалась, Джек молчал. Он стирал ее картину, жаль, что не было резинки. И пошли лунной походкой на причал. Оле, оле! Роза на приколе. Оле, оле! Твой мужик обычный вор. Оле, это не серьезно. Оле, оле! За это будешь за бортом. От обиды отвернувшись, возвратила в порт корабль. Люди хлопали, не зная сути всей. Джек унесся играть в карты, выставив на кон билетик. Другу рассказал секретик про ночь с ней. Оле, оле! Роза вспоминала. Оле, это через 70 лет. Оле, оле! Фестиваль историй. Оле, оле! Вот такой простой сюжет. Оле, оле! Оскар отнимали. Оле, оле! Все 11 наград. Оле, оле! Джеймсу обломали. Оле, оле! А Ди Каприо был рад. Оле, оле! Друзья, смотрите на вещи с другой стороны. Команда «Де Ришелье», спасибо.